И всем привет, ребята! И сегодня я вас научу делать шпагат за 30 минут. Сначала мы сделаем зарядку. Приехали! А тут очень круто. Вашему тренеру помощник не нужен, а то я свободен. Билл! Нет? Ну ладно. Увидимся через пару дней. Не скучайте там без нас. Все, пока. Постой, Райли. Ты точно ничего не забыла? Клюшка? Есть. Краги? Есть. А телефон? Ну, конечно. Заряжен? Наполовину где-то. Что? Все нормально. Ладно, ты звони, если что. Люблю тебя. Удачи. Ну все, люблю вас. Не забывай про дезодорант. Мама! Пока, мартышка. Теперь можно. В другую Все сторону. хорошо. Слезы лечат. Народ, это старшеклассницы. Нам нельзя появиться зареванными. Нельзя. Не волнуйтесь. У нас будет куча времени подумать об этом после сборов. Так, кто-нибудь видит Бри и Грейс? Ой, А, он и есть. сделаем. Эти предательницы для нас Лучшие подруги? Еще чего. Оу, эй! Не ушиблась? Всем сохранять спокойствие. Это Валентина. Нужно что-то ответить. Закончили. Теперь Ну, назад. привет. Я Вэл. Это капитан команды старшей школы Эрика с мейком по забитым шайбам. Любимый цвет красный, а еще очень Что она несет? Это так не круто. Зачем мы держимся вместе? Закончили. А, тренер о тебе рассказывала. Райли из Мичигана, да? Из Миннесоты, Нет, нам нельзя поправлять белартизм. Да, все верно. Райли из Озерного штата. Оранжевый? Кто перекрасил пульт? Я не оранжевый, я не трогал. Это не мой цвет. Не мы. Всем приветики! Боже мой, я от тебя просто в диком восторге. Даже не верится, что я стою рядом с В тобой. другую сторону. Ну что, чем помогать? Конфеты веду, кофе варю, встречи планирую, собак стригу, сумки ношу, колыбельные пою. Ух ты, да ты просто ураган. Дай нам сначала тебя рассмотреть. Как скажешь, только позови, и я все сделаю. Потрясающе. Как говоришь, тебя зовут? Ой, прости, когда волнуюсь, забегаю вперед. Я тревожность, одна из новых эмоций Райли. И мы просто до безумия рады быть здесь. Куда вещички? Стоп. В каком смысле мы? Что я настолько ниже вас? А ты еще кто? Я зависть. О, какие волосы. Ага, даже не мечтай. А у нее какие волосы! Нам нужны эти волосы. Обалдеть! У тебя красный локон. Ой, что ты делаешь? Разминаем ноги. Эй, когда начну играть в команде, я тоже покрашу себе челку. О, да. А это что за уволень? Ну и как тебя зовут? Это стыд. Он у нас немножко застенчив, ну и такое тихоня. Но в целом он очень милый. Что ж, добро пожаловать в головной отдел. Типа так? Нет? Нет? Дай. Ой, какая у тебя плотная ладошка. Хочешь, я тебе тут все покажу? И с девчонками познакомлю. Ой, сейчас сердце выпрыгнет. Только она не должна знать, что мы волнуемся. Да, крутяк. Что с пультом опять? Это хандра. Хан, что? Хандра. Закончили. по-вашему, это типа Теперь мы скука. сделали Ну иди зарядку. к нам, Теперь можем разминаться. Я так произношу? Ханра. Сначала надо расстелить Слушай, ценю ковер. за старание, но Когда вы вообще-то разделили ничего такого ковер, не начинаем Конечно, как скажешь. Начинаем еще одну зарядку только для ног. Когда мы все пришли в головной отдел. Ностальгия, это было 2, секунд 30 назад. 3, Да, вот 4. было время. Раз, Ты рановато 2, сюда поднялась. 3, У нас впереди еще лет 10. 4. 2 выпускных балла, Раз, свадьба лучшей подруги, 2, короче, мы позовем 3, обещать держать в курсе. 4. И раз, два, 3. Закончили. Теперь сделаем складочку. Если вы новичок и не можете делать складочку, делайте чуть-чуть. Или подложите что-нибудь, чтобы было удобнее растягиваться. Ну, теперь так и запомнят. О, круто. Колени не сгибаем. Что делать? Что ж, давайте Вот работать так. с тем, что есть. Города в Раз, Мичигане. Включаем 2, сиделку. 3, 4. Слышала. Раз, 2, Ты как, с нами 3,
4. Раз, два, 3, 4. И раз, два, три. Закончили. Ладно, конечно, без проблем. Ну вот, и мир не рухнул. Теперь троим на полупальца. День не будет сниться нам в страшных снах. Сначала вот так. Время отпраздновать! Скажите ауда! Ауда! Стоим. Минуту внимания! Радость? Дамы, мы ждем, когда вы сядете. Ну а чтобы вы не отвлекались, сдайте все свои телефоны. До одного. Все. Если больно стоять, Так тихо. и у вас Здесь теперь чтобы болят ноги, работать, а не развлекаться. положите подушку и чуть-чуть отдохните. Или сделайте позу малыша. Поза малыша — это вот так. Ого! И тогда все мышцы расслабятся. Спасибо, не надо. Теперь делаем занятие с подушкой. Готов. 30 дорожек, дамы. Вот так сидим. Вот сидим. Сюда ногу. И сюда ногу. И тянем ее. Сидим. Андерсон, шевели коньками. Ненавижу. Ладно, дамы, можете подышать. Потом разделимся на команды. Колени не сгибать. Завидую нашей девчонке из Мичигана. О, нет. Они говорят про нас? Да ей не светит команда, если она не возьмет себя в руки. Ой, да ладно тебе, как будто ты была очень собрана в 9 классе. Я была более зрелой вообще-то. Если уже больно, то подложите ногу. Я помогу тебе. Или чуть-чуть согните. Но не прям вот так, а вот Я чуть-чуть. всегда мечтала Вот быть так. в центре внимания, но не так же. Радость, что же нам делать? Потом Можно сделать... Сделайте вот так вот Ну стопы. давай. Нам Не нужно вот так, расположить к а себе вот Вэл, так. и все проблемы будут решены. Другую ногу. Привет, Райли. Ну ты как? Мне так стыдно. Я не хотела всю команду подставлять. Просто ужасно себя чувствую. Я так себя уважаю. Подумайте только о хорошем. Если будете думать, ой, как это сложно, то вам будет очень сложно. И из-за этого Слушай, вам я будет жестко больно. обошлась с тобой сегодня. Если вы что-то Это будете неплохо. думать о хорошем, Значит, она тебя все приметила. будет классно. Слушай, Вот ты молодец, покажите что себе поделилась класс. со мной. И Эй, поставьте просто на будем это работать в видео команде. лайк. О, да, круто. О, такая крутая. Ну, ребята, я ничего особенного не сделала. Просто пыталась Теперь помочь. две Я ноги согласна. на подушку. Молодец, тревожность. Не Я сгинаем. уступила Теперь тебе вот роль, так ты нельзя. разрулила ситуацию, и теперь я снова готова вернуться к работе. Это был только первый пункт плана. Есть второй пункт. У хорошего плана много пунктов. Итак, в ближайшие Всё. 3 дня мы играем в двух командах. Теперь Разобьем посередине. делаем- Слева первая команда, справа вторая. Теперь Погнали. делаем Еще разок в одной команде, да? чуть-чуть шпагатика. Подушка нам больше пока что не нужна. Надо смотреть в будущее. Давай, Райли, скользи уже. Сначала Ты хочешь быть в одной вот команде так. с Вэл вперед. Она Да. уже пообещала подругам. И свое Да. слово сдержит. О, Да. радость, залезь в корень. Раз, два, Стой, не трогай! Раз. Оставь на место. два, Ух, подожди. раз, Это необходимо. два. Теперь делаем попередний шпагат. Если не умеете, ничего страшного. Надо попытаться сделать. Все боятся перемен, но вы посмотрите. Будет классно. Теперь вот Добро так. пожаловать в команду, Мичиган. Если очень больно, подложите что-нибудь на две ноги. Это не наша Райли. Точно, это новая Райли. Которая не будет одинокой в старшей Мы школе. соберем ей новое самосознание. Построим лучшую Райли. Нет, нет, нет. Мы не дадим тебе это сделать. Закончили. Делаем бабочку.
Я действительно верила, что у нас с вами Если вот получится так, сработать. чуть-чуть вот так. Если будет больно, это нормально, ничего Райли страшного. взрослеет и меняется. Ей Вот нужны я более могу. сложные эмоции. А в тебе радость, Держите она больше на не это. нуждается. Давайте, 10 секунд. Один, Ты не можешь просто нас два, закупорить? три, Отличная идея. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отдохнули, сделали малыша. Ну все, не бойся, Райли. Ты в Подышали чуть-чуть. станешь. Даю 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Отдохнули и молодцы. Быстрый вопрос. Как создать новую Теперь- Райли? Нет, сама идея классная. Мне Теперь делаем еще раз Версию бабочку. у них ушло Вот если вот 13 так, долгих вот лет. Мы-то с вами начинаем не с нуля. вытягиваемся вперед. В другой раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Теперь делаем передний шпагат и вытягиваемся вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все. Делаем лягушку. Здесь хранятся все секреты Райли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Подышали, отдохнули. Райли в порядке, в полном порядке. Знаете, как это Разминка. называется? Пока вы отдыхаете, разомнем чуть-чуть ноги. Потрясли чуть-чуть ручки. Очень рад, И что вы ножки. решили к нам присоединиться. Это же Пупи с детской передачи, которую Райли любила. Он самый. А вот вам секретик. Райли сейчас нас смотрит. Всё. Громко, как носорог. Тихо, как хомяк. Разомнулись. Прыжком Пупи в особняк. Теперь еще раз делаем последний разочек, последний. Поможешь нам выбрать? Лягушку О нет, без вас и вытягиваемся вперед. кто поможет найти выход? Раз, два, Всем! 3, Кто-нибудь видит 4, ключ? 5, 6, Я 7, тоже нет. 8, 9, 10. Примите. Все. Сделали. Персонаж из компьютерной игры. Вот здесь почему. Так, теперь делаем шпагатик. Что она мне нашла? Болит душа. Предложите что-нибудь, чтобы скользило, а то ковер не скользкий. Предложите пакеты. Спасибо. Все, Каждый секрет. взяли вот такие вот пакетики. У меня в сумочке Разложили их Давайте вместе. и поставили на ноги. И теперь растягиваемся. Если нет возможности растягиваться, ничего страшного. Есть что-нибудь Так, полезное? У меня много слезаем. всего. Что из этого вам может подойти? Помидорка, лягушонок или мощная взрывчатка? Все. Если чуть-чуть не можете, давайте чуть-чуть, вот так вот. Получилось, друзья мои. Давайте отпразднуем песенкой. Так. Если у вас они слезают, Друзья, пришло. один слез на ноги. И все. Страшный секрет. Или подложите какую-нибудь подушечку. Да, так, наверное, будет даже лучше. Как теперь быть? Ох, брезгливая. Давайте чуть-чуть надо посидеть. Давайте. Начинаем отсчет. Давайте подложите к себе подушечку. Думайте о хорошем. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чуть-чуть подышали. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Что ж, каждому свое. За мной!
немножко сейчас сделаем. Головной отдел. Спасать Райли. Райли же там нет. Наша Райли здесь. Нет смысла возвращаться без ее самосознания. Хочешь, чтобы мы полезли в самые дебри 1, разума? По-твоему, 2, это 3, разумно? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тебя хотя бы план есть? Тревожности. Слезаем. Хороший план. Я же радость. А теперь У меня есть план. делаем чуть-чуть посложнее задачу. Сначала надо сделать вот что. Теперь Ну, это- чуть-чуть его Сейчас, сгибаем. секунду. Найти поток сознания. А дальше тихонечко по течению прямиком... Чуть-чуть его собираем. Вот. Именно. Чуть-чуть. Там мы найдем нашу И родную и любимую Райли. Вернем на место ее самосознание, и Райли снова станет собой. Надо отдать тебе должное. Это может сработать. А то. О тревожности я скажу. Эй, хватит так много переживать. Анна такая 1, радость. Как 2, я сама не 3, додумалась. 4, Спасибо. 5. Обнимашки, друзья. Надолго немножко. Что, нет? Не смей. Как тебе быть, без швыряний? Не волнуйтесь, я знаю, куда идти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодцы! Делайте это каждый день. Через неделю у вас получится сделать шпагатик. Сейчас я вам покажу, какой у меня получился шпагат. Взгляните на печаль. Она не знает. Вот, на кроватке чуть-чуть попробуйте, у вас получится. Что? Еще слишком рано. Что они с ней делают? И вот такой шпагатик у вас через неделю будет. Не бойся, Райли. И спасибо всем за просмотр. Всем пока-пока.